О моторчике печки. Зачастую холодает, когда в мороз, особенно утром, прогреваем мы двигатель, машина стоит, к примеру, на стоянке, сразу же включаем моторчик печки, чтобы разморозить окна. Он издает противный пищащий звук, кричит, скрипит, верещит. Неприятно. При этом он, конечно, слабо дует, а может и кинуть дым в салон. Значит, что с ним происходит? Заводские моторчики у нас шли на втулках капроновых. То есть при выработке в этих втулках смазка у нас зачастую пропадает со временем. Вал моторчика начинает, там появляется люфт, что дает вот такой вот писк, скрип, в основном из-за отсутствия смазки, на холодную. На горячую как бы там оно пригревается, протирается, пропадает. Это, конечно, дискомфортно, сам такое чувствовал несколько раз. Даже пытался раз, снял моторчик, проэкспериментировал, разобрал его, смазал. Но это хватило ненадолго. Ползимы поработал. Через некоторое время опять появился этот противный писк, свист. Сам моторчик как-то уже на первой, второй скорости и слабовато дул, даже смазанный. Снял я его, купил новый на подшипниках. Кажется, лузеровский взял я тогда, на то время. Года, наверное, 2 уже или 3 назад. Работает он лучше на подшипниках. Скорость даже обдува у него больше оборотов, как мне показалось. Как мне показалось, даже так оно и есть. Ну и нету у него при запуске противного, что на холодную, что на горячую, вот этих противных звуков он не издает. Поэтому советую сразу при вот таких вот издаваниях писка моторчиком, свиста, менять его не задумываясь, потому что в таком он месте находится, что, я думаю, вы знаете, с какими словами мы туда все лезем, разобрать, разбираем, собирать, конечно, уже неудобно, некомфортно, как говорится. Поэтому лучше поменять его, чтобы туда не лазить постоянно. Значит, по эффективности еще скажу, некоторые модернизируют, улучшайзинг, как говорится. Почти в каждом ролике я привожу пример. Ставят от 8, от 9 туда улитку мостят, курочат печку. В конечном итоге у нас возникают проблемы. Хотите, почитайте в интернете отзывы. Сначала вроде бы ничего, потом вся эта конструкция не сильно хорошо держится. Вибрации появляются, звуки лишние. То есть все это фигня, скажу вам. Стандартный моторчик справляется при рабочей печке отлично. При рабочем радиаторе печки все отлично справляется. Поэтому ставьте новый просто моторчик на подшипниках. Перед тем, как установить, посмотрите, осмотрите его, может стоит на подшипнике положить еще смазочки. И смело устанавливайте, все будет хорошо со стандартным моторчиком.